Ну, на сегодняшний день у нас идет третий этап готовки чемпионата Европы в городе Дубов, который состоится 28 июля по 4 августа. А на сегодняшний день юношеская сборная э, проходит сборы э, физической и специальной физической подготовки в городе Писовец, это Львовская область, э, Среди горы. Э, состав сборной уже практически у нас определен, но в связи с тем, что это юноши, будный рост идет в этом году, 14 лет прибавка не только веса и рост. Плюс лет это витаминизация, солнце, витамин Д. Вот. И нам осталось последний сбор а у нас будет с 15 июля по 27 июля в городе Харькове. И у нас кроме трех весовых категорий уже сборная определена. Ребята настроены, готовятся, желание пришло, есть. Тренера работают, команда хорошая, подобралась опять же в этом году взаимопонимание между тренерами между боксерами и местными федерациями, которые тоже звонят, интересуются своими боксерами, стараются содействовать. Ну и непосредственное влияние на подготовку, которые сами все условия, это Национальная Федерация бокса. Вот в Харькове может определиться с окончательным составом и выезжать на чемпионат Европы. Как определиться костяк сборной, правильно? Ну, костяк уже определен, только у нас всего того, что некоторых в некоторых весовых категориях в пришли, вес прибавили, 74,5 у нас был от кого уже на На сегодняшний день 247 стоит. То есть у нас этой категории ушел, там есть у нас два конкурента. Это Кондратюк Херсон, и Султана, это шахтер Донецкая область области. Плюс у нас в тяжах нужно разобраться, там у нас два хороших боксера, Евгений Зарян, шахтерская, и Грицев Сергей. На чемпионате Украины выиграл Грицев, на международном турнире Евгений Зарян. Ну еще как один один, на последний сбор еще раз посмотрим. И, плюс у нас еще весовая категория 68 килограмм. Тоже у нас был лидер, он сейчас забыл травмы и вес остался вторым, то есть у нас кто стал вторым на чемпионате Украины и призер, то есть мы должны сейчас определиться конкретно, э, кто у нас сильнейший, потому что городе, если он корде у них идет прибавка, он на сегодняшний день он может быть призером Украины, всего того, что где-то кто-то раньше развивается физиологически, кто-то позже, кто на трассе второй догнал его, и в классе мастерство, они прибавляют больше, они а меньше, и в этом возрасте, то есть, Сложно на сегодняшний день сказать, если я номер например, Леонард Семей и Федор то через две недели, может быть, картинка поменяется назад, mm -hmm. по обратной А стороны. у нас есть вот вес, в котором у нас есть какие-то проблемы? Ну, весовая категория какая-то. У нас есть проблемы? Или, в принципе, везде все хорошо и ровно? Нет, все хорошо, потому что у нас три категории, yeah. которые вот мы еще это 44,5, 68, 76. мы должны определиться, выбрать, так как и так, и тот, хороший, но у них есть, если, допустим, у нас вот не только итальянные, если АД, плюс 85, 50, как 56 по пакин, 52 и другие, которые уже явно по повыили перешли в Украину, и турнир между делим, заявили, является 100% лидерами в данном месте в сборной команды страны. В тех категориях у нас получилось, что они перешли в другую категорию, один заболел, и получилось, что сейчас нужно еще раз провести, чтобы были как все в равных условиях. определить на спарринге, по приеду в Харьков на третий сбор, третий день проведем спарринги и определим окончательно состав сборной. То есть получается первый второй номер этой категории. А у нас вообще, если смотреть по составу команды, там много более опытных тебя? Ну, соотношение опытных, менее опытных. Это сборная. Вот я логически в этом году начал работать, декабря что если раньше шла традиция, что всегда, допустим, прошлый год был 98-99 год рождения, то лидеры были 98 вот В этом году мы ну, следовали ждать, что 1999 1999 2000 года, и будут лидеры 99 то с прошлого года состава сборной у нас только осталось два человека, это Булатов и Антон. А 16 человек это все новички, то есть очень много посылок, перспектив, и на год, которые будут в следующем году принимать участие в этом возрасте юноше чемпионата Европы, ну и пару еще 99 го То есть команда практически обновилась. если с прошлого года остается всегда косяк, то уже участвовали в сборной команды в прошлом году. На Украине это получил, что лидеры у нас вышли, так сказать, лошадка, темные лошадки, которые прошли после регионов сбора, один, второй сбор, и у нас все ребята закрыли, которые раньше не были на слуху, а сейчас они стали лидерами. Мы сказали, что 16 человек с прошлого года, да не остались. Да, нет, то есть они как? Они на Украине боксировали, но не проиграли предварительный бой. То есть не попали в основу сборы. То есть, как говорят, молодежь подпирает. 2000 год у нас очень много, практически в следующей категории, это молодые ребята, которые 2000 год рождения. Хотя и 99 й старший что были в прошлом году, но в силу подготовки, их личные или еще там разве долго объяснять причины, но лидерами стали э, боксеры, которые в прошлом году нигде не рассматривались, одни еще не были в этой возрастной группе, но в этом году они стали лидерами. То есть команда практически молодая, которая еще из них где-то, я думаю, 70% команды, еще в следующем году опять же будут принимать участие в чемпионате Европы, ну, в какой стране это уже календарь будет на 2014 год. Вот. Но ребята все здорово заявили, молодежь, никто не ожидал, то есть они попали сразу в лидеры. Но многие из них ни разу еще не были на международных соревнованиях, или бывали? Нет, не были, а в некоторых это первый чемпионат Украины пока был. У только в этом первый чемпионат Украины, и они довольно твердо прошли, вот, я вот, АД, руки, еще там много ребят, которые впервые на чемпионате Украины, выиграли чемпионат Украины, уверенно, потом был спарринг, мы были выиграли, был международный приз, но то же самое с присутствием иностранцев, тоже повыигрывали, доказали, что они являются действительно в Украине лидерами то есть, по большому счету, многие это такие как бы, темные лошадки. Да, Просто да, Можно будет видеть, как они себя проявляют. Да, ну вот они сейчас себе показали, то есть все тренера ну, как это младше обычно, те, кто уже год, 92-й год, после мы прошли чемпионат Украины, которые сильнейших, прошли весь цикл подготовки к чемпионату Европы в Анапе, в прошлом году, участвовали в чемпионате Европы, но Увы, из них только два человека и утвердилось, но была там точно, один человек, еще под вопросом на Украине стал горным но потом ровно выиграл этот турнир. А сейчас вот мы еще раз посмотрим на последние сборы, спарринги, на ломку и на А, ну, а вот. когда будут эти последние спарринги, когда будет точно известно? Э -э да, у нас сбор э -э -э, с 15 июля, как я говорил, по 27 -го июля. Мы приезжаем 15 и 17, чтобы ребята уже были как-то психологически нервничали, еду я, не еду, тренера переживали, это мне сюда практика, мы проезжаем, размещаемся, два дня тренируемся, они входят в боевой режим, на три дня мы проводим спарринг среди вот этих трех категорий, кто выигрывает, и мы спокойно готовимся к Европе, они знают, я еду, второй, бывает, кто-то все равно не говорит, или двух кто-то один, или едет те, или дальше продолжают на сборе, повышать свой уровень, или принимает там другое решение. Мы определяемся полностью составом, чтобы уже дети и тренера спокойно сейчас мне не, хорошо спали, не нервничали, то ли я еду, то ли я не еду. Это тоже очень важно психологически их успокоить, чтобы их нервная система до чемпионата Европы здесь не сгорела, а дома с решением поеду я или не поеду. И, ну и сейчас у нас был исполком федерации, я а вот с тем, что у нас э, это этого возраста, на 14 они а бурное развитие идет, растут чемпионата Украины в марте-апреле, до да его они не перепутали. Тогда я сейчас у нас предложение провести январь-февраль, так как это будет региональный первенство Украины, 8 регионов по 35 человек, чтобы лучших боксеров с каждого региона, и чемпионат страны проводить независимо где-то за полтора месяца до Европы. Для этого мы запланировали сейчас, что это было условно, Сейчас задорожные нет, я дал добро, чтобы в Харькове, тоже международный турниры чтобы они повышали опыт и просмотреть их на фоне иностранных боксеров, хотя бы ближнего зарубежья это Россия, Прибалтика, Белоруссия, Молдавия, здесь же рядом Польша, Болгария. Вот. А чемпионат страны провести за полтора месяца до чемпионата Европы, они уже определяются примерно вот этот рост у них идет с весны. До лет они уже как-то более-менее стабилизируются. И за полтора месяца провести чемпионат страны. Один сбор заключительный, состава победится. И выезжаем на участие на чемпионат Европы, чтобы у нас не было как чемпионат в апреле один был себя 41 следующий сбор он 43, потом 44 Вот сейчас у нас картинка, что лидер, который был 44-5, он уже месяц 47,5.